будем зажигать костер. Начинаем. Ну вот, уже середина. Это Африка. Кошмар! Такая сильная Африка. Уже горит. Здесь уже ничего такого костра не появляется. Конечно. Вот это, вверх, это душа, в котором очень много за секунду летает. Ну, очень-очень интересно, как его потушить. Видите, он уже весь разгорелся. Это пипец. Это 3-я стадия огня. Нет, 4-я. Ой-ой.